презентация книги, написанная нашим молодым специалистом, нашим гагаузом Виктором Капущу. Изучив молдавские, румынские, российские источники и архивы, и более-менее составил подробную биографию про отца Михаила. Есть небольшая предпосылка для собрания наших. Виктор, находясь в второй степени лавры, где, собственно, и проходила богослужебная литургия, которую возглавлял его святейшество, святейший патриарх, значит, нам удалось пообщаться со святейшим патриархом. Я представил Виктора как автора этой книги, и его святейшество очень обрадовался, что мы, гагаузы, находимся в единстве, интересуемся нашей литературой, нашим происхождением. И, собственно, что у нас проходят такие сборы, так скажем. И вот, что еще хочу сказать, что прежде чем начать выступление, его деятельностью является перевод Евангелия на гагаузский язык. Переведя богослужебные отрывки Святого Евангелия, наш гагаузский язык в буквальном смысле был освящен благодатью Божией и стал священным языком. Ибо освященный язык никогда не исчезает, потому что Дух Святой хранит и оберегает народ Божий. И благодаря его трудам мы можем, на сегодняшний день, многие исследователи и, собственно, кто интересуется биографией и историей гагаузов, мы можем ответить на те вопросы, касающиеся элементов традиционной обрядности гагаузов и их религиозной и этнической идентичности. Поэтому для нас сегодня с вами очень... проходите, пожалуйста. Для нас сегодня с вами есть уникальная возможность послушать тех людей, которые занимались, собственно, Виктора Капущу, кто занимался подробным исследованием биографии данного человека. Хочу сейчас предоставить слово Георгию Николаевичу Туфару, благодаря которому мы сегодня с вами и собрались. Георгий Николаевич тоже наш земляк, он тоже интересуется нашими гагаузами и всячески старается быть полезным, во-первых, нашей Гагаузии, и молодому поколению, особенно, кто проживает в городе Москве и Московской области. Георгий Николаевич, пожалуйста. Если продолжим, наверное, на русском языке, или на гагаузском, или на турецком. Потому что тут есть русскоязычные. Русскоязычные. Как меня уже представили, зовут меня Георгий Николаевич, фамилия моя Туфар. Родом я из Вулканешт. Несколько слов о себе, что вырос я в Вулканештах, закончил 8 классов. Поступил в Тираспольский совхозтехникум. После техникума работал в Вулканештах агрономом по защите растений. Потом в армию. И после армии я поступил в Институт международных отношений, который закончил в 1977 году и остался в Москве. 10 лет в Турции работал. Сейчас занимаюсь частной предпринимательской деятельностью с 1991 года. Я рад вас приветствовать в этом помещении. Это историческое здание 17 века. В Москве это памятник истории архитектуры. Моя компания находится здесь с 1991 года. Я думаю, что сегодняшняя наша встреча будет знаменательна тем, что мы впервые в таком составе собрались. И мы просим всех зарегистрироваться, потом мы в какой-то форме раздадим всем эти списки. И собрались мы, конечно, благодаря инициативе отцу Константина и Виктора. Мы здесь не первый раз собираемся. Были разные наши соображения и предложения. Но хорошо, что сегодня мы собрались. И я рад, что мы поддерживаем друг с другом отношения. Были разные мысли относительно
создании какого-то там общества там, или землячества. Пока к единому мнению мы на этот счет не пришли, но я обещал ребятам, поскольку они помоложе, у них инициатива, задора больше, желаний больше, я это все приветствую. Вот, я сказал, что я буду вам помогать, чем смогу, организационно. Вот, в частности, сегодня мы собрались. Сейчас передаем слово Петру Михайловичу Башалы. Петр Михайлович, экс-спикер Народного собрания Гагаузии, директор научно-исследовательского центра Гагаузии имени Маруневича. У нас такая семейная обстановка. Ну, дорогие друзья, уважаемые мои земляки, saygılı vatandaşlar, sağ olun toplandınız. Böyle gördük gayet sağ olsun, они bizi kabul etti. Ну, для меня, допустим, большая честь быть на этой встрече с нашими земляками, с друзьями, партнерами по научной деятельности здесь, в Москве. Я тоже пойду по сценарию Георгия Николаевича, скажу несколько слов о себе. Я тоже, как и он, первый свой университет аграрный, агрономами, значит, начинали работать. Второе образование я учился в Киеве в Институте политологии и докторскую диссертацию защитил здесь, в Москве, в Институте этнографии и антропологии Российской академии наук у Тишкова Валерия Александровича. Значит, да, действительно, мне пришлось в начале 90-х быть сначала депутатом Верховного Совета непризнанной Гагаузской Республики, вот Федор знает, ну а в первом созыве уже легитимного Народного собрания Гагаузии я председательствовал, и насколько это можно было, мы постарались вот в те годы как бы заложить фундамент нынешней Гагаузии, приняли наше уложение Гагаузии, которое сегодня стабилизирует в некоторых ситуациях обстановку на юге Республики Молдова. Сейчас, я 13 лет возглавлял торгово-промышленную палату Гагаузии. Создавали мы этот институт нужный, скажем, первая моя стажировка была на Ильинке 6 здесь. И... То есть торгово-промышленных палат России. Да, в России, да, здесь. И по большому счету я благодарен судьбе за то, что мне пришлось начинать именно вот в этой структуре, значит, строить региональные взаимоотношения, торгово-экономические, культурные с многими регионами России и других стран. А сейчас вот, наверное, Богу было угодно, в первую очередь, чтобы мне возглавлять в результате конкурса, значит, наше новое научное учреждение, будущую Академию наук Гагаузии. Я так называю. В этом есть большая необходимость. Вот почему. Значит, вначале вот некоторые любят ругать советскую эпоху. Я не являюсь сторонником такого подхода к делу. И благодаря вот тому, что Великий Советский Союз дал грамоту нашим родителям, в первую очередь, нашему поколению. Вот, в начале 60-х годов с появлением письменности гагаузов появилась целая плеяда людей, которые закончили вузы, значит, получили образование в разных странах и собрались в Кишиневе, ну, как я их называю, гагаузские шестидесятники. Значит, они, собственно говоря, дали тот толчок самосознанию гагаузскому, которое позволило, значит, после распада Советского Союза, значит, прийти к тому, что гагаузы приобрели свою государственность. Эта плеяда людей, к великому сожалению, уходит. И наша задача вот сейчас вывести новую волну таких людей, собрать
в первую очередь и подкрепить гагаузов как небольшой народ той прослойкой, которая является, собственно говоря, как и у больших народов, говорят, совестью наций. Значит, мы просто обязаны это сделать при всей той неразберихе, которая творится сегодня в Молдове и вокруг нее. И покойная Мария Васильевна Маруневич в начале 90-х годов, я, работая, значит, в Народном собрании спикером, значит, поддержал эту идею. Мы обозначили, что подготовить надо решение и, соответственно, создать эту структуру. Создали научный центр, так он назывался. Мы на общественных началах сначала создали. Не было подкреплено финансовыми ресурсами эта структура. Потом, когда пришел Дмитрий Васильевич Кройтер, он это сделал. Он стал башканом. К сожалению, после Кройтера эту структуру закрыли. Да, и в 2011 году ее воссоздала нынешняя власть. Ну и вот так получилось, что я сегодня возглавляю научный центр. Ну, конечно, мы на сегодняшний день имеем небольшой коллектив, около 20 человек, половина из них люди с учеными степенями, доктора наук, это филологи, это историки, значит, есть политологи. Я стараюсь собрать максимально, значит, наши силы, потому что они, главная беда наша в том, что они разбросаны по всему миру. Ну, Федор говорит, что в этом и смысл гагаузской нации, что она по всему миру всегда, значит, проникает. Нас мало везде, да? Да, энергетику подпитывает. Ну, отчасти надо согласиться с этим, но задача научного центра, конечно, собрать интеллектуальные силы лучшие для того, чтобы выстроить такую работу, так поставить работу, чтобы она приносила пользу нашему народу. Наш народ переживает сейчас очень тяжелое время. Это связано с тем, что вот эти миграционные процессы, это урбанизация, которая во всем мире главенствует, коснулась и малых народов. И вынуждены люди в поисках хлеба насущного, значит, выезжать в другие страны, в первую очередь в Россию, потому что менталитет наш пророссийский всегда был и останется. И мы видим, что мы теряем ядро нации. Это очень прискорбное событие, но надо, как говорится, чтобы мы должны суметь сохранить. Мы должны сделать все возможное для укрепления государственности Гагаузии. Мы должны от времен разбрасывания камней переходить к временам собирания. Иначе мы просто потеряем свой народ, так как он потерялся в Болгарии, Греции, Турции, других странах, где некогда проживали наши предки. Конечно, кадровый вопрос, он нелегкий. Мы создали новую структуру, ну как бы пересмотрели немножко структуру нашего научно-исследовательского центра. История, этнография, язык, литература, фольклор, второй отдел. Третий отдел – это, значит, культура и искусствоведение. И четвертый отдел, да, при отделе культуры, языка, литературы и фольклора мы создали терминологический сектор, потому что терминология, она повсеместна. Ну так получилось, что наши дети сегодня историю родного края изучают так, значит, бессистемно. В прошлом году в школах в рамках классного часа начали изучать историю, традиции, культуру гагаузского народа на гагаузском языке. Пробили мы этот вопрос. Ну, классный час есть классный час. Значит, а в рамках куррикулума изучения, скажем, истории 50% времени отводится всеобщей истории, мировой истории, 45% истории румынского пространства, и только 5% наши дети могут изучать историю родного края, историю. Книг, учебников нет. Ну, мы немножко закрутили за последние полгода
гайки, как мы умеем, и выдали на гора первый учебник для 5 класса «История родного края. Буджак, Гагаузия». Получилась хорошая работа. Мы на сайте Гагаузия МД опубликовали небольшую информацию об этом. И сейчас должны пропустить через Министерство образования с тем, чтобы издать ее половину на русском, половину на гагаузском, и чтобы дети и учителя могли, значит, пользоваться вот этой книжкой. Следующий этап – книга учебник для 6-7 класса, и так до 12. В этом в наших планах работы научного центра есть. Второе, у нас в Гагаузии 31 населенный пункт. Значит, только для 5 и 6, по-моему, населенных пунктов написана история села. Мы хотим этой тематикой заниматься тоже целенаправленно и грамотно на научной основе. Вот, скажем, Камрат, конечно, имеет свои книжки, Чедрлунга не имеет, ряд других сел тоже. То есть это, чтобы не было, ну, как бы так, это кто как хочет, кто как может, а чтобы это была система. Вот это направление возьмем, поработаем. Значит, есть другие археологические, изыскательские работы, значит, экспедиции. У нас на юге Бессарабии, Молдовы есть очень много курганов, есть очень много могильников, есть очень много мест, где надо заниматься археологией, соответственно. Есть специалисты Академии наук Республики Молдова, в том числе есть там некий Сергей Михайлович Агульников, он давно в этой сфере науки работает, и он специалист с большой буквы. Мы будем учащихся Камрадского госуниверситета планировать эту работу, заниматься и, соответственно, готовить кадры в этом отношении. Издательская работа. Я говорил об учебниках, я говорил о книгах, связанных с историей населенных пунктов. Мы начали готовить одну книгу «Хрестоматию» для студентов Камрадского госуниверситета. В этом есть тоже настоятельная необходимость. Каждый год Академия наук Республики Молдова, значит, обязана, мы так договорились с президентом, давать 1-2 места в аспирантуре, чтобы готовить кадры там на месте. Здесь в России будем просить, значит, наши вузы, наших партнеров, наших друзей, чтобы они нам подставили плечо в этом направлении. Будем обращаться в ассоциацию турецких вузов. У меня, значит, есть по тюркологии соответствующие наработки. И думаю, что мы должны целенаправленно готовить кадры для научного центра, омолаживать, скажем, ту ситуацию, в которой мы сегодня оказались. Ну, мне нравится вот эта идея, которую сказал Георгий Николаевич и батюшка отец Константин, о том, чтобы выработать систему встреч. И я лично готов раз в полгода приезжать, принимать участие на этих встречах, если, по крайней мере, информировать вас о том, чем мы занимаемся, какие у нас проблемы, выслушать ваши соображения, ваши рекомендации. Мы их обязательно будем учитывать и, естественно, совместно работать. Мы будем вас тоже приглашать в Камрад, научный центр, будем рады, всегда наши двери открыты, для того, чтобы и там мы могли встречаться. И не надо много вопросов. Один вопрос на одной встрече обсудить, но обсудить ее глубоко, с тем, чтобы довести его до логического завершения, потом браться за другой вопрос. Вот в начале ноября приедет господин Дука, президент, и с полком Гагаузии заключить договор с Академией наук. Ну, там, конечно, главное содержание этого соглашения будет сотрудничество нашего центра с институтами Академии наук профильными. Для этого мы создали еще один отдел, прикладной, так скажем, отдел экономики и экологической безопасности. Вообще тема экологической безопасности на юге Молдовы очень остро стоит, и мы должны заниматься этой тематикой тоже. Ну, я говорил о партнерских отношениях и с другими странами. То есть дорога осилит идущий. Будем работать, будем, по крайней мере, у нас создался такой костяк наших сотрудников, у которых глаза горят, и мы хотим совместно с вами, уважаемые наши земляки и друзья, работать
Ну, мы будем рады, если будет какая-то помощь, будем, скажем так, всегда отзывчивы на предложения совместно в каких-то проектах. Я нашел одну полячку в Камрате, которая знает английский, немецкий, польский, русский, и она доктор наук. Значит, договорились, что она будет сотрудницей нашей университета, будем работать и писать европейские проекты. Там много есть программ, которые финансируют подобные научные учреждения. Конечно, надо использовать всесторонние возможности, которые открываются для научно-исследовательской работы. Значит, и мы будем стараться это дело поставить, ну так, системную работу сделать. Что касается материальной базы нашего учреждения, она очень слаба. Стратегическая моя цель как руководителя, которому на 4 года, значит, доверено руководить научным центром, в Камрате местными властями будем договариваться о выделении места и будем строить научный центр. Надо строить, чтобы там был Гагаузский национальный архив, чтобы там была научная библиотека, чтобы там могли наши ученые иметь маломальские, ну как, что сегодня позволяет карман, так сказать, условия, ну и работать, приглашать ученых с разных стран, в первую очередь из тех, которые нам близки и которые нам с охотой всегда помогают. И наконец-то эту работу поставить на тот уровень, на котором она должна быть. Это такой один из тех институтов, без которых Гагаузия не состоится, я считаю. Как автономия и институциональное развитие Гагаузии должно идти своим чередом. Мы немножко опоздали. Сейчас надо все это, как говорится, наверстывать, да, и работать. Вот, если будут вопросы, я с удовольствием на них отвечу. Еще раз благодарю вас, Георгий Николаевич, вас за то, что Спасибо. нас Спасибо. приняли. Я И 2 слова еще хочу, просто забыл в своем выступлении, передать вам большой-большой привет от Кройтера Дмитрия Васильевича, который очень сожалеет. Практически он не смог. Мы в пятницу были вместе с ним на одном мероприятии в МИДе. Вот, и он очень хотел попасть на эту встречу. Сегодня я с ним созванивался, он улетел по своим делам в Турцию, в Стамбул. Вот, просил передать вам большой привет, успехов в работе и в дальнейшем, значит, обязательно его тоже приглашать. Я, к сожалению, не участвовал активно в становлении Гагаузии. Ну, так жизнь сложилась, я в это время в Турции работал. Вот. Ну, сейчас, вот как вы сказали, приходится наверстывать и историю, и культурные ценности, потому что вот благодаря вот тем конгрессам, которые сейчас уже на регулярной основе проводятся, я познал очень много. Вот, в частности, мы познакомились на прошлом конгрессе с отцом Константином. И вот эти вот контакты один за другой они цепляются и выстраиваются потом книги истории населенных пунктов. Наверное, каждый человек, каждый ребенок должен знать историю своей семьи, своего народа, языка, культуры. Поэтому то, что вот наши молодые коллеги инициируют, мне кажется, их надо поддерживать, помогать всячески. Спасибо. Спасибо, Георгий Николаевич, и благодарим Петра Михайловича за подробный рассказ о деятельности Следственного центра. Теперь хочу передать слово нашему гостю, господину Виталию Войнову. Он является директором Института перевода Библии и доктором филологии, а также, будучи по национальности русским, он является знатоком тувинского и также гагаузского языка. Пожалуйста. Спасибо большое, Константин.
До того, как расскажу немножко об Институте перевода Библии и о нашей деятельности, просто хочу сказать, что действительно моя первая самая любовь из тюркских языков был тувинский язык. Там с 98 года работаю над переводом Библии, который мы издали уже полностью в 2011 году. Там познакомился с женой, там наши дети родились. Но во время моего проживания в Туве была возможность второй проект взять. Присоединить не только восточные тюркские языки изучить, а также западные. И Бог благословил, что возможность была пожить в вашей прекрасной стране целое лето. Сначала в Бешалме мы пожили 2 недели, потом в Кумрат переехали, там пожили. И до сих пор у нас самые яркие впечатления о жизни в Гагаузии. И когда мы с женой говорим, все-таки стоит нам куда-нибудь из Москвы съездить, давай в Молдову, давай в Гагаузию, потому что там у нас много друзей, там прекрасно все. И мне великая честь, я считаю, что я смог познакомиться и с гагаузами, которые, на родине, в Гагаузии живут. Также я знаком с гагаузской диаспорой в Соединенных Штатах, потому что я сам русский американец. Так что последние 7 лет мы прожили в Соединенных Штатах, и там с гагаузской общиной в Нью-Джерси знакомились, также с теми, которые в Калифорнии. Так что гагаузы везде по всему миру. И теперь с московской. Их мало, но они везде. Да, теперь с московской диаспорой, с землячеством вашим. Так что это великая мне честь. Спасибо большое, что пригласили меня и позволили мне здесь быть с вами, слышать о ваших планах грандиозных. Расскажу вам о деятельности Института в 1973 году, еще в Стокгольме, когда это было противозаконно в Советском Союзе, с целью распространения Слова Божьего по неславянским народам Советского Союза. Сначала это было невозможно, что-то новое, репринтные издания находили, что было еще до революции опубликовано. Репринтные издания делали и завозили в Советский Союз. Потом, когда страна открылась, в начале 90-х годов, центр наш переместился в Москву и начали над новыми переводами священного Слова Божьего. Мы их создавать начали с помощью и зарубежных, и отечественных специалистов по языкам, по богословию, более экуменического толка в смысле, что у нас и православные сотрудничают вместе с протестантами в этом поприще. Что касается гагаузского проекта нашего, то еще с начала 90-х годов в записи есть, как наши руководители из Стокгольма приезжали в Гагаузию, налаживали связи. И как вы, может быть, знаете, что перевод Гени Баланты, который вышел от Института перевода Библии несколько лет тому назад, это создавал переводчик Степан Байрактар. Он не дожил увидеть перевода своего в печати, но над тем переводом работали также Людмила Покровская, знаменитый тюрколог, Петр Чеботарь Афанасьевич, который в Кишиневе работает, литератор, он тоже работал над этим. И вот издан этот был перевод несколько лет тому назад, и институт продолжил нашу работу. Не только Новый Завет, чтобы был, а также над красочной детской Библией, которая гораздо легче для восприятия, которую я работал над апробацией этой книги, ходил по школам и в Бешалме, и в Баручах, как дети все-таки понимают это, чтобы не на таком уровне языка было, а на таком, который более доступен для детей и для их родителей. И да, пытались это сделать. Это не легкий труд был совсем, но детскую Библию мы тоже издали пару лет тому назад. Но над ней участвовали в основном Петр Чеботарь как переводчик и Ивана Дмитриевна Банкова, которая камрадская ученая. Да. Так что мне великая честь то, что я смог с этими людьми тоже работать как богословский редактор этого текста. И пришел такой момент, что мы немножко застряли в нашей деятельности. Все-таки из-за того, что Гени Баланты был переведен не православным человеком, а адвентистом, проблемы были. Потому что церковь православная не хочет это признавать, не хочет принимать. Это не наше, кто это такое сделал, кто благословение за это дал. И мы в тупик попали. До того, как не появились молодые ученые. Виктор и его брат, отец Сергей, который тоже священник, да. И когда они появились и заинтересовались вот этим переводом, все на 180 градусов перевернулось. Когда дверь раньше была закрыта, вот люди, которые изнутри культуры, изнутри веры православной, смогли все Божьим благословением повернуть, так что сейчас детская Библия получила благословение. И православные церкви в Гагаузии
не против того, чтобы распространять ее. Сейчас аудиозапись вот этого перевода уже вышла, и я понял, транслируется даже по радио. У нас есть на сайте нашем, диски есть. Так что и на этом работа не остановилась. Вот Виктор, кроме того, что он огромный труд здесь сделал исследовательский, с его братом они также перевели шестопсалмие на гагаузский язык. И перспектива сейчас есть дальнейшей работы над исследованием Четвероевангелия Михаила Чакира. Какие источники текстологические вот этого текста. Очень важно для науки, для языка и для перевода Библии. Для Института перевода Библии это немножечко новое направление. Мы всегда сосредотачивали внимание, хорошо, репринтные издания были, но что мы можем на современный язык издать для читателей? А сейчас с гагаузским проектом, так как традиция и история языка и отец Михаил Чакир такие важные составные части менталитета народа, мы спросим, а что вы, Виктор, хотите делать? Как вы можете? Где ваша направленность? Давайте исследовать чакировские тексты. Отлично, будем способствовать этому. Если народ этого хочет, вот это что и нужно. И Четвероевангелие, и Псалтырь, и кто знает, может быть, получится даже полный Ветхий Завет издать, если будет надобность, если будет желание в этом. Это дальнейшая перспектива. То есть мы в институте всегда смотрим вперед, как можем вперед смотреть, не только назад. Я хотел обратить внимание на одно интересное, то, что Петр Михайлович сказал о нужде в разработке терминологической системы для любого языка, который будет жив в настоящем мире. Перевод Библии разрабатывает, усовершенствует терминологическую систему очень важного характера для любого народа. Может быть, мы сейчас смотрим, вот что нам нужно, чтобы на гагаузском языке были термины для интернета, для общественных организаций и так далее. Да, это действительно, это смотреть вперед на настоящее. А как гагаузам все-таки говорить о том, что было раньше в других странах, в своей духовной родине, которая находится в Священном Писании? Вот что перевод Библии делает. Вот что отец Михаил Чакир начал делать. Если проследить его переводы, вы увидите, что все-таки терминологическая система даже у него постепенно совершенствуется. Начинается, что вот такое слово в главном тексте, а потом вот эти варианты слова в Евангелии в круглых скобках, а к следующему переводу приходишь, уже, может быть, они местами поменялись. То есть постоянно это был процесс. А что лучше? Что более понятно? Что более приемлемо для народа? Наш институт очень озабочен вот такими вопросами, чтобы действительно терминологическая система разрабатывала, чтобы это было полезно для народа, для языка, для будущего и для понимания прошлого, включая для гагаузского народа. И мы очень рады, что можем участвовать в этом деле с Виктором. И что Виктор, несмотря на его колоссальную занятость во многих других проектах, что он не отказывается и от сотрудничества с нашим институтом. Он научный сотрудник центра нашего. Да. Сам Бог его. У нас он внештатный сотрудник. Но хочу добавить то, что сказал Виталий. То, что про язык. Насколько мы знаем, в каждом народе есть свой современный язык и есть свой древний язык, архаичный, который является основой современного языка. Да? Поэтому, возвращаясь к проблемам перевода Евангелия на гагаузский язык, или же там в шестом псалме, то, что уже сделано, да, и то, что будет делано. Надо также обратить внимание на то, что на сегодняшний день в православных церквях Гагаузии есть одна проблема. То, что нету перевода именно богослужебного текста, именно богослужения. Вот человек пришел, гагауз пришел в храм Божий, да? Да, там, конечно, есть более такое старое поколение, которые учились во времена советского периода, да? Но все знали молдавский язык, русский язык, конечно, тоже знали, но гагаузский язык, все знают гагаузский язык чисто на бытовом уровне. А вот как терминология и лексика литургическая, богослужебная у нас хромает. Нет у нас такой лексики. И наша задача, собственно, молодого поколения, центра исследовательского, да, и надеемся на помощь на библейское общество, разработать некий термин, некий план, который будет впоследствии, да, в будущем, будет являться
вспомогательным как бы для понимания именно гагаузского богослужения, для наших внуков, детей, будущего поколения. Потому что без этой основы у нас, извините, но будущего не будет. Мы будем топтаться на месте. И не дай бог, еще и может исчезнуть язык, понимаете? Но когда вот я в начале нашего разговора сказал, что благодаря переводу Михаил Чекир, он положил основу перевода Евангелия. И этим евангельским словом Божьим наш язык гагаузский, тот язык, который когда-то перешли наши прадеды, перешли из Добруджи на территории, да, нынешней Бессарабии, он благодаря этому языку, благодаря этому переводу наш язык, он был освящен. И этим надо взять основу и держаться. Это должна быть нитью, крепкой нитью для будущего нашего поколения.